Я так не могу. Арсан Пикулин, один из и тренеров клуба лидер. Э, сборы в солнечном Дулине, и вот такой экстремальный футбол, это это что? To... что, за задум. Ну, это не экстремальный футбол, это. Все члены нашего клуба, представители футбольной его части, с представителями спортивной, то есть карате и кикбоксинг, где у нас была матчевая встреча между игроками карате кикбоксинг и футболисты. И, как в принципе, предполагалось, выиграли футболисты. Но мы им предложим в следующий раз сделать матчевую встречу по карате, футболисты против каратистов, где мы, думаю, выиграем мы. У вас тут сборы уже традиционные стали в Солнечном долине. Да, так сложилось, что у нас в Черновицкой области одни из самых лучших условий для проведения сборов. Здесь есть искусственные поля и прекрасные залы, тренажеры, все условия, бассейны, все условия для того, чтобы проводить на территории нашей области не только черновицкие, но и все украинские сборы. И как мы видим на территории Солнечной долины в этом году фактически были представители со всех областей нашего вида спорта. У вас нише сборы, как правило, там в Одесской области, где там вас были, то вы уже поменяли конечно, ну, мы к лучшим условиям, Нам, э, мы боремся за качество, за качество тренировок, за качество условий. Мы хотим повышать уровень наших спортсменов, делать все возможное для этого. Но благодаря таким. Еще раз повторюсь, спортивным условиям, можно сказать, это база номер один для проведения сборов в рамках нашего вида спорта. Ну, у нас тут бывало в Солнечной долине сборы сборной Украины с боксу и других команд мастеров с волейбола. Тобто, может быть таке, что Солнечная долина станет сейчас и одним из центров подготовки вещественных каратистов, лучших сборных? Конечно, я думаю, что это возможно. В первую очередь, наверное, благодаря тому, что Большее количество спортсменов войдет в сборную, мы надеемся. В этом году отбор будет проходить в Ильичевске. И подготовка, впервые подготовка Черновицкой области будет проходить вместе под эгидой тренеров. То есть не будем раздельно работать клубами, а будем выступать единой командой. И возможно мы также будем готовиться к чемпионату Украины сборной области на этой базе. Дякую. Спасибо.